I want to explain to you what is the importance of this study. І хочу об'яснити важливість цього утвердження. Many Jews have a very high respect for Yeshua. Очень сильно вважають Ішуа. That doesn't mean that they're believers. Це не означає, що вони віруючі. But it means that they read the New Testament. Ну, це означає, вони читають Новий Завіт. They appreciate the gospel. І вони цінять по-настоящему Євангеліє. They appreciate Yeshua. І вони цінять Ішуа. But they think that Paul is the founder of Christianity and not Yeshua. Но они думают, что Павел основатель христианства, а не Иешуа. And they think that Paul was an enemy of the Torah. И они думают, что Павел был врагом Торы. And enemy of the Jewish people. И врагом евреев. And the reason they think that. Почему они так думают? Is not because what is written in the New Testament. Не из-за того, что написано в Новом Завете. It's because of how Christians have been teaching what Paul said. Но из-за того, що християни учать по поводу слов Павла, по поводу учення Павла. And when Christians read Galatians, коли християни читають послання к Галатам, or Romans, или Римлянам, they develop strong anti-Torah, то у них розвивається дуже крепкость, такая сильна позиція антиТори, направлена против Торы. And anybody who's anti-Torah, і всякий, хто антиТора, is also an anti-Semite. Также является антисемитом. Yeah, you can't be a lover of the Jewish people and hate the Torah. Невозможно любить евреев и ненавидеть Тору одновременно. And so it's very important for us to understand Paul. Поэтому очень важно, чтобы мы понимали Павла. And I have written three very big commentaries on one on Romans, one on the book of Acts and one of Galatians. Я написала три очень таких толстых тома. Коментарія к Галатам, Римлянам і Діяні. Especially to deal with Paul. Особенно в том, что говорит Павел. Okay, so we're going back to Philippians chapter 3. И снова мы возвращаемся к Филиппийцам, к третьей главе. And I'm repeating that Paul did not speak kindly to his enemies. И снова Павел не очень мягко отзывался от своих врагов. He called them dogs. Называл их псами. He called them evildoers. Называл их злыми делателями. He calls them mutilators of the flesh. Называл их членовредителями. And then he says we, meaning the Jewish believers. И потом он говорит мы, в смысле мы как еврейские верующие евреи. We of the circumcision. Мы являемся обрезанием. Worship God in the spirit. И поклоняемся Богу в духе. And we worship Yeshua the Messiah and we don't glory in our flesh. Поклоняемся Ишуа Мессии, мы не надеемся, не хвалимся своей плотью. Why does a Jew not glory in his flesh? Почему еврей не хвалится своей плотью? Because he didn't choose to be a Jew. Потому что он не решал быть евреем или стать евреем. He was born that way. Он так родился. He was circumcised not by his own choice. Его обрезали и не по его выбору. It had nothing to do with the decision to be a Jew. И он никакого влияния не произвёл на это решение Whereas a non-Jew, в то время как не еврей, who converts to be a Jew, который обращается в иудаизм, становится евреем, who decides to be circumcised, кто решает обрезаться, he chooses to be a Jew by choice. Он принимает решение, делает выбор, это его личный выбор. And why does he choose it? Почему он решает стать евреем? Well, one of the reasons. Одна из причин. Is to glory in the flesh. Это похвалиться в плоти. Yeah. And to say I also am a Jew. И сказать: "О, я тоже еврей". This happens today. Это происходит в наши дни. It happens in Israel. Это происходит в Израиле. It happens in every place. Происходит везде. I have to face it when I travel in many, many different places in Israel, in Brazil, in the United States. Я не ехал в Израиль, нахожусь, еду в Бразилию, в Штаты. In Russia. В Россию еду. And in Ukraine too. В Украине тоже. So
Paul's opponents, I propose to you, they are non-Jews. Поэтому я говорю, что эти оппоненты Павла не евреи. They are people who converted to Judaism. Это люди, обратившиеся в иудаизм. And when we think of that, we read Paul's letter. И когда мы читаем послание Павла, then we see like this, verse 4. То мы видим что-то такое, как в 4 стихе. Chapter 3, verse 4. 3:4. It says, if I want to glory in the flesh, I can do it. Я могу надеяться на плоть, я это могу делать. Более я. I have good reason to do it. У меня есть хорошая причина для этого. I was born on the eighth day. Я circumcised. Yes. Я родился, был обрезан на восьмой день. And I am from Israel. Я израильтянин. And I am from the tribe of Benjamin. Я из колена Вениаминова. And I am a Hebrew of the Hebrews. Я еврей от евреев. Let's stop here a minute. Здесь остановимся. Again, if I say to another Jew, I was circumcised on the eighth day, he'll say, so what? Поэтому снова, если я другому еврею скажу, меня обрезали на восьмой день, а тот скажет мне, if I told him I am an Israelite, если я скажу другому еврею, я израильтянин, say, so what? I am also. Он говорит, ну и что с этого, я тоже израильтянин. If I say I am from a tribe of Judah, если я скажу из колена Иуды, he'll say I am from the tribe of Levi. Он скажет, а я из колена Левия. Yeah, or another tribe. Или другого колена. In other words, all these arguments are not logical to say to a Jew. Поэтому другими словами, эти аргументы нелогично говорить еврею. Because every Jew has the same credentials. Потому что у всех евреев есть одни и те же привилегии. Who are these arguments valuable to? И для кого эти аргументы имеют ценность или силу? To somebody who's not a Jew. Для того, кто не еврей. And even if he's circumcised, даже если его обрезали, and he becomes a Jew by religion, и он становится евреем религиозно именно, but he's not an Israelite. Но он не является израильтянином. And he's not from any tribe. И он вообще никакому колену не принадлежит. Yeah. I mean, we have now a lot of Ethiopians in Israel. В Израиле у нас сейчас живет много эфиопов. Эфиоплян, евреев, эфиоплян. They may be Jewish by religion. Возможно, они евреи по религии. But by tribe they are Zulu. Но они из колена Зулу. Yeah. Народность Зула такая есть в Африке. Yeah. They're Ethiopian by nationality, not Hebrew. Эфиопская у них национальность, они еврейская. Yeah. They are not Israelites. Они не израильтяне. They are Ethiopians. Они эфиопляне. They will always be Ethiopians. Они всегда будут эфиоплянами. Even if they put kippa. Даже если они кипу оденут. And even if they are circumcised. Даже если они обрежутся. With a wooden knife. With a wooden knife. Если они обрежутся деревянным ножом. Yeah. It doesn't help any. Это никак им не поможет. They will never be Israelites. Они никогда не станут израильтянами. They will never be from any tribe. И никогда не будут принадлежать какому-то колену. And they will never be Hebrews. Никогда не будут евреями. You understand? These arguments only fit if the opponents of Paul are non-Jews. И эти аргументы уместны только в том случае, когда оппонентами Павла были не евреи. Do you understand my point? Вы понимаете? Very important point. Очень важный момент. Because most of the Christian tradition, the opponents of Paul are Jews. По христианской традиции они обычно говорят, что оппоненты Павла евреи. Мартин Лютер wrote a very anti-Semitic book concerning their Jews and their lies. Написал очень антисемитскую книгу о евреях и их жизни. Their lies, their ложь. Евреи и их ложь. Да. Евреи и их ложь. Terrible book, Martin Luther. Ужасная книга Мартина Лютера. Calvin. Terrible anti-Semite. Тоже ужасный антисемит. Wesley. Terrible anti-Semite. They all wrote against the Jews. Ужасный антисемит. Они все были против евреев. The reason писали книги. Is because they didn't understand who Paul's opponents were. И причина почему так? Потому что они не понимали оппонентов Павла.
They inherited this view from the Catholic Church. І такий у них взгляд був із католицької церкви. Not from the text of the Bible. От католиків, но не із текста в Біблії. And then he says, according to the Torah, I am a Pharisee. І потім він говорить по ученню фарисей. Yeah. So I am a Pharisee. Я фарисей. Now this is very important. Це дуже важливо. Because again, Protestant evangelical Christian tradition has very bad opinion of the Pharisees. Тому що протестантська євангельська традиція обычно очень плохо отзывается о фарисеях. And we think, oh, the Pharisees were all litimeri, all hypocrites. І ми думаємо, що всі фарисеї були тільки лицемерами. All were against Yeshua. Що всі вони були проти Ішуа. But when we read the New Testament, we see that this is not true. Но ми знаємо, що це не так. The head of the Sanhedrin. І глава Синедріона. Гамаліел. Saved Peter and John. From what? From being killed. Спас Петра і Іоанна від убиения. In Acts chapter 5. В Деянии 5 главе. The Sanhedrin wanted to kill them. Синедрион хотел убить их. He said no. Он говорит нет. If what they preach is from God, you cannot stop it. Он говорит, если то, что они проповедуют от Бога, вы не можете остановить это. And if it's not from God, если это не от Бога, it will die by itself. То оно само по себе умрет. Pretty wise position. Очень мудрая позиция. Yeah. But he was not against Peter and John. И что он не был против Петра и Иоанна. In fact, кроме того, in the land of Israel, в израильской земле, the early believers, самые первые верующие, where did they pray? Где они молились? In the temple. В храме. In the synagogues. В синагогах. The synagogues were all Pharisees. Все синагоги были фарисейскими. Yeah, there were no other synagogues. Не было других синагог. Only Pharisees had synagogues. Только у фарисеев были синагоги. So when Jesus went to the synagogues, и когда Иисус ходил в синагогу, he was invited to teach there. Его приглашали учить там. Yeah. He went all through the synagogues in the Galilee in Luke. В Луки можна прочитати, коли він ходив в синагоги в Галілеї. В Луки 4 главі. And maybe read Luke chapter 4. Look at this text. It's very interesting text. І можна даже прочесть этот текст, очень интересный. I think it's Luke chapter 4, chapter verse 14, but in a minute I'll tell you. Кажется, это Луки 4, 14. Yeah. Read from verse 14. After the temptation of Jesus from Satan 40 days. И возвратился Иисус в силе Духа в Галилею. И разнеслась молва о нем по всей окрестной стране. Он учил в синагогах их, и от всех был прославляем. Луки 4:13-14. Okay, so he preached in their synagogues. Он проповедовал в их синагогах. All through the Galilee. По всей Галилее. And what was the reaction? И какая была их реакция? What? They praised God for what they heard. Прославляли Бога за то, що слышали. Yeah. Wait a minute. This is a very interesting text. Это очень интересный текст. Yeshua went to synagogue. Иешуа ходил в синагоге. Throughout all the Galilee. По всей Галилее. And he preached there. И он проповедовал там. If I go to the synagogue in Odessa now. Если я пойду сейчас в синагогу одесскую. Will they allow me to teach there? Они мне разрешат там учить? No. Нет. Why? Почему? First of all, they don't know me.
Во-первых, потому что они меня не знают. They don't respect me. Они меня не уважают. They don't know if I'm a good teacher or a bad teacher. Они не знают, я хороший учитель или плохой учитель. But the same thing would be if I go to a Baptist church. Но то же самое произойдет, если я пойду в баптистскую церковь. Yeah. They would not allow me to teach there. Они не разрешат мне учить там. Who they would allow to teach? Who do people invite to teach? Кому они разрешат учить? Кому они приглашают? Somebody who belongs to them. Кого-то, кто принадлежит к ним. Yeah. Who they identify as one of their own. Можно сказать того, кого они могут называть своим человеком. Whom they trust. Кому они доверяют? Who has a good reputation? Кого есть хорошая репутация? Right? Да. Otherwise, they don't invite you to teach. Иначе они вас не приглашают учить. Which means that Yeshua had a good reputation in the synagogues of the Galilee. Это можно сказать, Иешуа была хорошая репутация в синагогах галилейских. He was honored and respected. Его почитали, его уважали. He was given a chance to teach in the synagogue. Ему предоставляли шанс учить в синагогах. One more thing. Что еще? What is the title of somebody who teaches in the synagogues? Как называют учителя в синагоге? Rabbi. Rabbi. Yeah. Which means that Yeshua was recognized. И это означает, что Иешуа был признанным as rabbi. Как раби, ребе. Very interesting. Очень интересно. What is the name that the early believers were called? The most common name. Как называли первых верующих? А? Huh? Followers of the way. That's true, but that's only two or three times in the New Testament. Последователи пути, но это только два или три раза в Новом Завете. What is hundreds of times in the New Testament? А что упоминается сотни раз в Новом Завете? А? No. Назарей. Назарей is only one time. Назарей один раз только. А, ученики. Ученики. Disciples, Talmidim. Talmidim. Now that's very interesting. Это очень интересно. Today, сейчас, believers are not called Talmidim. Верующих не называют Talmidim. Why not? Почему нет? Because they don't have a rebbe. Потому что у них нету ребе. Yeah. They don't have a rebbe. У них нет ребе. Yeshua became God. Иешуа стал Богом. And so he's no longer a rabbi, he's no longer a teacher for us. Поэтому он больше не рэб, он больше не учитель для нас. Yeah. We don't want to learn from Yeshua. Мы не хотим учиться у Иешуа. We want to accept his grace. Мы хотим принимать его благодать. His blood. Его кровь. But not to learn from him. Но не учиться у него. In the average Protestant evangelical church. В средней такой протестантской евангельской церкви. Only 10% of all the preaching is from the Gospels. Только 10% всей проповеди взята из Евангелий. 10% from the whole Old Testament. From all the Old Testament, only 10% is used to preach. New Testament. Old. 10% из Ветхого Завета проповедь берет, основывается. 70% проповеди. From the preaching of Paul. From Paul's letters. Основывается на посланиях Павла. Another 10%. А еще 10%. From the book of Acts. Из книги Деяний. And the other writings like Peter and Paul, Peter and John. Других апостолов, как Петр, Иоанн. And the book of Hebrews, only 10%. И также послание евреям, то, что только 10%. Most of the teaching and preaching in the evangelical churches comes from Paul's letters. И большая часть всей проповеди в евангельских церквях из посланий Павла. 70%. Because most of the teaching of Yeshua, people either don't agree, don't want to agree, or don't understand. Потому что большая часть учения Иешуа люди либо не понимают, либо
не хотят понимать, and либо не согласны. And it's not addressed to the church. И это не адресовано церкви, его учение. How many times the word church appears in the four gospels? Как часто появляется слово церковь во всех четырех Евангелиях? Ни разу. Yes. Close. Два раза. Четыре Евангелия. Четырех Евангелиях. Only two times is the word ecclesia, два раза church, слово ecclesia, церковь используется. What is Yeshua teaching about? И о чем Иешуа тогда учил? The kingdom of God. Что царство Божие. Царство Божие. Царство небесное. Yeah. Yeah. But is the kingdom the same as the church? Но разве царство небесное то же самое, что и церковь? How do we know that the kingdom is not the same as the church? Откуда мы знаем, что царство небесное не то же самое, что и церковь? When was the church born? Когда родилась церковь? Yeah. Шавуот. На Шавуот. When was the kingdom of God born? А когда родилось царство небесное? Царство Божие. Did Abraham know about the kingdom of God? Знал ли Авраам о царстве Божьем? Did Moses know about the kingdom of God? Знал ли Моисей о царстве Божьем? Did King David know about the kingdom of God? Знал ли Давид о царстве Божьем? The kingdom of God is all over. И царство Божие везде. Biblical history. Во всей библейской истории. The Lord shall reign forever and ever. Господь будет править в навеки и веки. Where is that taken from? И откуда это взято? Exodus 15. Это исход 15 глава. Song of Moses. Это песнь Моисея. King of kings and Lord of lords. Where is that taken from? Царь царей, Господь Господ. Откуда это взято? Isaiah the prophet. Это Исаия пророк. Его книга. Yeah. In other words, the whole concept of church and kingdom was put together by Constantine in the 4th century. Либо другими словами, в 4 веке Константин соединил понятие церковь и понятие царства Божие. So when Paul says, I'm a Pharisee of the Pharisees, и когда Павел говорит, я фарисей, or I'm a Pharisee here in this text, либо же я здесь фарисей просто, he is identifying himself with the Pharisee faction among the people of Israel. То он так себя отождествляет с группой фракцией фарисеев в израильском народе. So the Pharisees were not all bad. Bad. They were not all bad. Нет, все фарисеи были плохой. А не все фарисеи были плохими. They were good Pharisees. Они были хорошими фарисеями. And they were bad Pharisees. Но и были плохие фарисеи. Like there are good believers. Так же, как есть хорошие верующие. And there are some not so good believers. Есть не очень хорошие верующие. Yeah. The same way. Таким же образом. Was with the Pharisees. Тоже относится к фарисеям. Some were good, some were bad. Некоторые хорошие, некоторые плохие. So Paul says, I am a Pharisee. И Павел говорит, я фарисей. Notice that all these things are in the present tense. И заметьте, что все это он говорит в настоящем времени. He doesn't say, I was a Pharisee. Он не говорит, что я был фарисеем. He doesn't say, I was a Jew. Он не говорит, я был евреем. He says, I am. Но он говорит, я now, есть сейчас. This letter to the Philippians is written around the year 50. 49, 50. Послание к филиппийцам написано где-то в 50-м году. В 45-50-м годах. Fairly early in the first century. Очень рано, в первом веке. Первая половина. Но it was written
by the apostle Paul. Это послание написано апостолом Павлом. And he essentially says, I never stopped being a Pharisee because it's all I am, I am, I am. И он никогда не говорил, что я перестал быть фарисеем, всегда продолжал говорить, что я остаюсь также. When I became a believer in 1962, когда я стал верующим в 62-м году, I used to say I was a Jew. И те годы я говорил, я был евреем. Now I became a born-again believer. А теперь я рожденный свыше верующий. The implication was that I'm no longer a Jew. И таким образом, как бы намек такой, что теперь я больше не еврей. If you believe in Yeshua, you're no longer a Jew. То есть, если верите в Иешуа, значит уже не еврей. It's very funny. Очень это было смешно. We had one old Jewish lady 2 years ago, 3 years ago. 3 года назад у нас одна была пожилая еврейка. That was studying the gospel with us. Она с нами изучала Евангелие. And it came time for her baptism. И подошло время ей креститься. And she asked. И она спросила. Скажи мне, когда я буду крестит, я буду русская? Я не хочу быть русской, а я хочу стать еврейкой. Do you understand? Do you understand? Because most people, the thing in their mind, Jews, that if you become baptized, you're no longer a Jew, you become now Russian. Потому что большинство евреев думают, что все, ты крестишься, ты уже больше не еврей, становишься, допустим, русским. Because that's what the church was teaching. Потому что этому церковь учила. Yeah. The church was teaching. Церковь учила. That if you become a Christian, you're no longer a Jew. Если становишься христианином, то перестаешь быть евреем. So now she grew up in Russia all her life in Sibir. Но она выросла в России, выросла в Сибири всю жизнь. And there she was a Jew. И она была еврейкой. Там она была еврейкой. We came to Israel. Мы приехали в Израиль. Она приехала в Израиль. Believed in a Jewish Messiah. Поверила в еврейского мессию. And wanted to be baptized. И хотела креститься. But not to be a Russian. Но чтобы не стать русской снова. Because it's all on this misunderstanding of Paul. И это все происходит из-за неправильного понимания Павла. Let's go to verse 6. Как в шестом стихе. According to the zeal I persecuted the church of the Messiah. Я гонитель церкви Мессии. According to righteousness of the Torah, по правде законной, по правде Торы, I lived without a blemish. Я не How is it written there, the end of verse 6? Непорочный, то есть жил без порока. That's very interesting. Это очень интересно. He says, according to the righteousness of the Torah, I lived blamelessly. По правде Торы я жил невинно. But it is a Protestant teaching. Но как протестантское учение that говорит. That nobody can live without reproach according to the Torah. Что никто не может жить без упрека, безупречно в соответствии с Торой или по Торе. Right? All of us are sinners. Что все мы грешники. And we are sinning against the Torah. И что мы согрешаем против Торы. And Paul says, а Павел говорит, not me. Не я. I lived according to the Torah without sin. Я жил по Торе и без греха, без порока, непорочный. And that's not the only place he says it. И это не единственное место, где он это говорит. If you look at Acts, keep your finger at Philippians, we'll come back to. Возвратимся к Филиппийцам. But if you look at Acts chapter 22. Деяния 25 откроем. Деяния 25. No, 25 verse 8. Восьмой стих, Деяния 25:8. Paul is in Caesarea in front of all of the Sanhedrin. И он здесь находится перед всем Синедрионом. They all came from Jerusalem. В Иерусалиме. Они все пришли из Иерусалима. They're in the amphitheater in Caesarea.
Они в амфитеатре в Кесарии находились. And Paul is standing in the middle and defending himself. И Павел свою защиту говорит. And what did he say? Что он сказал? Verse 8. В 8 стихе. Go ahead, read it in Russian. Я не сделал никакого преступления ни против закона иудейского, ни против храма, ни против Кесаря. He didn't do anything wrong. Он ничего неправильного сделал. According to the law. Неправильно не сделал, в соответствии с законом. Moses. Законом Моисея. Yeah. Петру говорил это? Да. Нет, Павел. Павел говорил Петру, что мы не могли меняться нашим. Нет. Павел говорил или Петр говорил? Павел говорит. Да? 15 глава. Деяние 15 глава. Деяние 15. Будем смотреть, а я, может быть, забыл. Я думаю, что Петру говорил. Смотри, смотри. 15 глава. Стих номер. Стих номер. 7. Векам Петрус. Ten, 15:10. Yeah. So who's speaking? Кто здесь говорит? Петр. Петр. Петр говорил. Петр говорит. Я имел в виду в Галатам, где Павел вставку увещал в лицемерии Петра, что он ел с язычниками. Он говорит, мы не могли понести время Торы, как же ты заставляешь язычников. Так, я не помню, нужно освежить I have to refresh my memory. Галатам 2, вторая глава. Вторая глава Галатам, и смотрим, что Павел сказал. А? 14. Ну, читай. С 11 стиха читай. Когда же Петр пришел в Антиохию, то я лично противостал ему, потому что он подвергался нареканию, ибо до прибытия некоторых от Якова ел вместе с язычниками. А когда те пришли, стал таиться и устраняться, опасаясь обрезанных. Вместе с ним лицемерили и прочие иудеи, так что даже Варнава был увлечен их лицемерием. Но когда я увидел, что они не прямо поступают по истине евангельской, то сказал Петру при всех, если ты, будучи иудеем, живешь по-язычески, а не по-иудейски, то для чего язычников принуждаешь жить по-иудейски? Мы по природе иудеи, а не из язычников, грешники. Однако же, узнавши, что человек оправдывается не делами закона, а только верою в Иисуса Христа, и мы уверовали во Христа Иисуса, чтобы оправдаться верою во Христа, а не делами закона. Ибо делами закона не оправдается никакая плоть. Если же, ища оправдания во Христе, мы сами оказались грешниками, то неужели... Ну, хорошо. Какая дума есть? Какая дума есть Галатам, которая нету в Филиппин? Одна дума, которая очень важна. Оправдание. In Galatians he's talking about justification of oneself. В Галатам говорится об оправдании само по себе. In Philippians he doesn't say that he was justified. А филиппийцам он не говорит, что он оправдан.
He says that according to the Torah I walked blamelessly. Он говорит, что по Торе я жил непорочно. Very big difference. Это большая разница. Even if a man walks blamelessly, keeps all the commandments. Если человек живёт непорочно, соблюдает все заповеди. It doesn't mean that he is justified. Это не означает, что он оправдан. In Judaism we say the Talmud speaks of a concept called Naval Bereshut HaTorah. Есть концепция в иудаизме. Naval means a evil person. Навал, первое слово, означает злой человек, нечестивец. And he is under the authority of the Torah. Который подлежит власти Торы. In other words, he can keep all the commandments. Другими словами, он может соблюдать все заповеди. Шаббат, кашер. Шаббат, кашер. Holidays. Праздники. Yeah. Wear a tzitzit with blue, without blue. Носить тзитзит с голубыми кисточками, без голубых кисточек. Wear a big hat, black hat. Огромную черную шляпу одевать. He can wear whatever he wants to. He can keep all the commandments. Все что угодно может соблюдать все заповеди. And still be evil. И все же быть нечестивым человеком. Do you understand? Вы понимаете? The commandments don't make a person righteous. Заповеди не делают человека праведным. Yeah. Faith does. Вера делает человека праведным. Love does. Любовь делает праведным. The grace of God does. Благодать Божья делает праведным. Yeah. Some of the worst crimes in Israel. Наихудшие преступления в Израиле. Are done by Orthodox Jews. Совершаются ортодоксальными евреями. Yeah. If I tell you the crimes that only last year were discovered, only last month were discovered. Если бы я расскажу вам преступления за последний год, за последний месяц, которые были совершены. You would think that the Catholic priests are saints. То вы подумаете, что католические священники просто святоши по сравнению с этими. One of the most popular, wonderful rabbi that was on television every week, and I used to watch him every Friday. Один из самых популярных раввинов. Каждую пятницу я его слушал по телевизору. Я многому научился от него. Everybody loved him. Все его любили. A son of one of the most important Supreme Court judges in Israel. Он сын одного из главных судей Верховного суда в Израиле. His brother is a parliament member. А его брат член парламента. A good family. Хорошая семья у него. Good education. Хорошее образование. Wonderful rabbi. Замечательный раввин. It was discovered that for the last many years. И обнаружили, что за последние несколько лет. He's been having sex with his boys, little boys in the yeshiva. У него был секс с мальчиками из yeshiva. Many years. Многие годы. Yeah. So it doesn't mean anything that a person is an Orthodox Jew. Это ничего не значит, если человек ортодоксальный еврей. It doesn't mean anything if he keeps the Shabbat. Это ничего не значит, если он соблюдает Shabbat. It doesn't mean anything if he watches all the commandments. Это ничего не значит, если он все заповеди соблюдает. The commandments don't make you holy. Заповеди не делают вас святыми. This is what Paul is teaching. Этому Павел учит. And there is no contradiction between Galatians and between Paul's statements in Philippians. И нет никакого противоречия между посланием Галатам и утверждением Павла Филиппийцам. He says, according to the Torah, I do all the commandments. Он говорит, что по Торе я все заповеди соблюл. According to the zeal, по ревности, I have persecuted the church. Я гнал церковь. But my wife is calling me now. Но моя жена звонит мне сейчас. Excuse me.